Здесь швартовались купеческие и рыболовные суда. Добывали угря, балтийского лосося, треску, налима, щуку и окуня. Железнодорожный мост соединяет остров с материком. По ним проходит основная ветвь. Место. Пролив. Оно уже судилище для поимки разбойников и сбора налогов. Сюда подходили суда, выходил сударь, брал суд, укладывал в суд и выплывал в судах. Так, водным путем, через узкие проливы зонды. А в отставку вышел уже при Александре I. Получив отставку, Людвиг Генрих Николай удалился в любимую скалистую усадьбу Монрепо и 17 лет жизни посвятил созданию своего усадебного мира. Здесь он воплотил юношескую мечту о маленьком домике с небольшой прислугой посреди луга, леса и грациозных ручьев. Пауль Николай должен в Южной Карелии. Именно гранитные скалы делают парк Монрепо уникальным парком. На одном из островков самое старое парковое сооружение – мраморная колонна, посвященная двум российским императорам – Павлу I и Александру I. Колонна появилась в Монрепо в 1804 году. Еще один островок носит забавное название – Пампушенко. Это детское прозвище сына Людвига Николая Пауля. Он же самостоятельно создал здесь на острове свою первую ландшафтную композицию. Тогдашний владелец Монрепо, Пауль Эрнст Георг Николай, передал библиотеку в университет города Хельсинки с условием неделимости коллекции. На нем качели или нет, история умалчивает. Сейчас на холме привлекает внимание белоснежная беседка для отдыха или чайная беседка. С холма чайной беседки открывается удивительный по красоте панорамный вид на залив и парк. Именно здесь режиссер Эльдар Рязанов снимал самую романтическую сцену фильма «Жизнь без любви» о гениальном датском сказочнике Гансе Христиане Андерсене. Его стали называть храмом Нептуна. На соседнем мрачном скалистом острове возвышается капелла Людвигсбург, которая появилась в Монрепо в 20-х годах XIX века. Построена она по проекту английского архитектора Чарльза Хиткота Тейтема. При Людвиге Николае остров назывался Эрмитаж, уединенный уголок. Людвигштайном остров стал называться после того, как сюда были перенесены останки Людвига Николая и его супруги Иоганны Маргареты, умерших в 1820 году. После этого остров стал семейным некрополем Николая. В склепах на острове нашли последний приют – 25 членов семьи Николая. Людвигштайн с берегом связывала паромная переправа, которая была устроена по указанию Пауля Николая. На острове Людвигштайн садовник имения Монрепо Иоганн Бистер. Бревенчатая постройка, напоминающая о простой, благочестивой жизни. Самое мистическое место Монрепо – грот желаний. Граниты Монрепо, эти забавы грозных сил природы, как назвал их поэт Владимир Адаевский, просто требуют, чтобы среди них устраивали пещеры, хаосы камней, туннели, каскады и, конечно, гроты. Один из путешественников писал: «Мы прошли в очень узенькое отверстие между двух больших и острых камней, на которых вверху лежал огромный массивный гранит бурого цвета, готовый, кажется, сию минуту оборваться и накрыть пришельца, дерзнувшего быть свидетелем такой игры природы. До сих пор не утихают споры, создан грот природой, ледником, или это дело рук человеческих». Вейнемёнена, играющего на кантеле. Вейнемёнен – герой карело-финского эпоса Калевала. Его назвали финским Орфеем или финским Аполлоном.
Именно Väinämöinen создал финскую национальную музыку и финский национальный музыкальный инструмент кантеле. Наверное, самое интригующее место в Монрепо – это край света. Уже в конце XVIII века здесь заканчивалась историческая часть парка. Расположен край света в нескольких метрах от скульптуры Väinämöinena. 7 гранитных ступеней ведут на небольшую смотровую площадку, которая и называется «Край света». И в переводе означал «святой город». В финской традиции город именовался Випури по имени героя Калевалы и изобретателя Випунина во времена, когда город входил в состав Финляндии. Разводная часть моста для пропуска судов несколько раз перестраивалась. Сначала пролет моста съезжал на роликах под мостовую набережной, а позднее сделали поворотную конструкцию на одном центральном быке, создав 2 прохода для движения судов. Во время разводки движение по мосту трамваев, людей и конных экипажей приостанавливалось. Современный бетонный вариант переправы был разработан и построен к Олимпиаде 1980 года, так как большинство спортсменов из стран Скандинавии ехали в Москву через Выборг. И с проездными воротами наместник замка принимал просителей.